А вы займетесь здесь, им будете помогать? Не, я в оборону не пойду. Не в оборону, мы... Эта группа будет с вами. А его нельзя сейчас пускать. Мы зашли не оттуда, мы зашли раньше, срезали. Вот это другое есть. А там желтых очень много. Как у вас активность вообще? Она стреляет и стреляет. Постоянно? Там противника немає, ніхто ніколи не знайде. Вы как-то не стояли во весь рост. Контакт. Откуда? Откуда и куда? Налево, налево пошел. Дошли, блядь, я 100 метров прямо. Перешел дорогу, влево спустился. С пулеметом. Ляж. Ляж. Да ляж ты. Ну подтягивайтесь, кто там? Опа, движение, вижу. Ну давай, бро, чужой, сверху чужой. Блять, магазин. Блять. Убит? Можно перелезть все Бо равно. бетонный забор только вот здесь. А вот здесь вот И можно, в сразу, принципе, ну перелезть. здесь, если... Я ворот. Мы это, на 41-м, говорят, под дворе уже противник человека 6. Ну, здесь, да, по правую руку. Вот как раз под кинотеатр надо, по Чеворот зайти. А, там, блядь. Что там? Сука! Держите право, я посмотрю, что там слева творится, потому что... Что, блядь? Давай посмотрим, что тут. Все, в общем, стреляй. Постреляй в него, постреляй. Да по палкам постреляй. Давай, это приказ, это приказ. Это хоть... Вы так любезны. Давай.
Блять. Свой. Пс. Пс. Сидит. Через дырку пролез, пробежал, отбивался. Тихо, стой. Потихоньку. Тихо. Чуть левее я проеду. Наши. Зеленые. Убит.